Я вас приветствую, друзья. Сегодня 27 мая. С крайней рыбалки прошло уже более 3 недель. Был я 6 мая. Открывался по карасю. Неплохо туда половил. Приехал я где-то после обеда. И до вечера нормально карасиков половил. На жмых шел. На крышку. Короче, успел до закрытия открыться. Ну, сегодня вот 27 мая. Решил выехать на слияние Илек с Каргалой, поблеснить. Но смотрю, Илек приоткрыли. Вода мутная. Сильно идет. Ну, поблесню, если что, поймаю, нет, то попробую половить на донки. Сейчас, хотя еще запрет на карася, на карпа. Ну, может быть, плотву половлю. Если все запретное поймается, то отпущу. Сейчас время уже 18:00. Ну, пришел вот на вечерку посидеть. Что из этого получится, смотрите в этом ролике. Прошел там, встретил 2 рыбаков. Ну так, по мелочевке, окушки. Плотвичку ловит. Ну, не знаю. Попробую забросить донку здесь. Ну, течение сильное. Что получится, не получится. Короче, будем рыбачить. Так, друзья. Чего нам попробовать-то? Покидаю силикон, здесь судак еще есть, щука должна быть. Сейчас-то можно ловить ее на карася. Вот. Ну, тут остались тут тоже считанные дни. Уже 5-го можно рыбачить свободно на любую рыбу. Но мы пока попробуем хищника половить. А там видно будет. Дома-то не усидишь. Тем более сейчас жара началась. Особо желания нету сидеть дома. Воблера есть, но я не знаю, сейчас смысл есть их кидать, нету. Течение сильное, вода мутная. Ну, такой возьму поярче цвет. Может быть, кто-нибудь их озарится.
Вот эти застежки я особо не люблю. Слабенькие они. Что-то бобров не видно. Норок. Прошлый год здесь было, они нарезали кругаля. Здесь дерево лежало. Ну, по всей вероятности, течением унесло ее по весне. Так. Что там такое? Ага. Так, ну что, пробуем. Груз легкий. Хотел под мост пройти, а там вода сильно идет. Переходить не захотел. Ну, здесь попробуем. Ну, там кто-то гоняет. Окунь, наверное. Сейчас попробую воблер поставить. Я по воблерам только начинающий рыбак. Ну, будем пробовать. Не знаю даже там, как они называются. Кренки, мренки. Ну, на Алиэкспресс выписал. Сейчас пока силикон покидаю. Там видно будет. Так. Что-нибудь поярче. Поярче. Такой. В этом году воды хорошо набралось. Ездили мы в сторону Бештамака. Там все заполнилось прям. Ну вот, недавно шлюзы, видать, открыли. Уровень поднялся. Каргала не очень идет, прикрыли ее. Ну хорошо стало, тепло. То весна ранняя, а толку не было. Некоторые деревья, много деревьев померзло. Абрикос померз, даже карагач померз. И сейчас потихоньку винограда много у людей померзло. И сейчас вроде бы стали отходить потихоньку. А так я вот 6 мая ездил, открывался по карасю. Неплохо парень порыбачил на земснаряде. Как раз были праздничные дни. 9 мая. 6 я отловился неплохо, потом думаю съезжу 8 еще. 8 выехал. Погода поменялась. Короче, холодно. Да и народу много было. То место занято было. С этой стороны земснаряда посидел. Короче, одного карасика поймал, там окуня. И подлещиков несколько. Слабо, короче. Не стал даже выкладывать ролик. Ну а сегодня вот решил сюда выехать.
Вон, это окунь гоняет, видать. Надо на отводной попробовать. Ну да. Значит, мостик был сейчас. Да, сложно. Вообще дурдом. Я раньше тоже на той стороне рыбачил. А? На той стороне раньше рыбачил через мост. Да? В прошлом году его нет. Дурдом. Туда на даче? Ага. Вот. Ну понятно просто. Где помельче тогда надо искать. Вот смотрю, что такое. Надо есть. Ну вот там, где мостик был, там более-менее ничего. Ну это вот, видать, не надо было. А там А тут влияние получается. не, я знаю, что это раньше там можно было вообще по сухому где-то пойти. А сейчас уже нету, да? Нет, ну его нафиг. Мужчина подходил. Говорит, как перейти на ту сторону. Я говорю, я сам бы с удовольствием перешел. К сожалению, мостика нету. Мостика нету. И уровень поднялся. Так, ну попробуем вот этот. В натуральном виде. Как он себя поведет. Так. Что-то ничего не хочет. Гоняет. Малька. А брать не хочет. Ну, давай вот это. Попробуем. Такой. Так, прокидал я воблера, что-то не хочет. Сейчас попробую на отводной поводок. Такая система. Вот так вот. Вот и норка появилась. Сейчас под вечер вылезут все. О. Кто там? Так, ушел. С самого берега клюнул. Ух. Вот он, хищник. Да. А крупнее там нету? Червя бесполезно ставить. Сейчас как пиранья все сбивать будет. Это уже на этом месте проверенное дело.
Вот и соловушка запел. Не хочет окунь браться. Одного мелкого поймал. Так, друзья. Что у нас по времени? Уже пол-9. Короче, больше 2 часов кидаю, ничего нету. Одного окушка поймал, маленького, все. Сейчас, наверное, заброшу еще донки. Ну, немного посижу. А там посмотрим. Соловьев послушаем. Так, ладно. Будем пить кофе. Время уже 21:01. Клёва нет. Хищник не хочет браться. Хотя по той стороне малька гонял. Быстрее всего окунь, наверное. Одного я поймал на силикон и все. Значит, я буду клевать. На спиннинг не хочет клевать, значит будем мы клевать. Поставил донки. Всем приятного аппетита. Я не знаю, когда шлюзы открыли. Ну, когда уровень воды меняется, то и рыба себя по-другому чуть ведет. Не знаю. Ну, рыба не важна. Главное, погода восстановилась. А то в начале мая такое было. И холодно, и дождь, и ветер сильный. Но вот эта неделя уже нормально. 25, под 30 сегодня было. Ветра нет. Ну, жарковато, конечно. Ну, лето. Под той стороной гоняет там постоянно. Наверное, малек там ходит. Что-то соловьи затихли. Лягушки запели.
Вот он там где-то поет. Где-то поет. Чего там зацепилось что-то? Коряга. Тянет всякую гадость. Ветки. Спиннинг. Дугу согнула. Тут бобров не видно. Обычно они уже в это время туда-сюда круги нарезают. Сейчас, может, перейду на другое место. Что-то здесь меня... Ну, он гоняет. А что толку гоняет? Пойду там посмотрю. Может, ушли уже. Так, друзья, сменил я локацию. Попробуем здесь порыбачить. Так. Сейчас, может быть, даже костерчик разожжем. Так. Так, друзья, перешел на другое место. Время уже начало 10-го. Не знаю, будет ли результат здесь. Течение сильное, вода мутная. Наверное, долго не буду сидеть. Сейчас, если клёва особо не активизируется, клёв, то поеду, наверное, домой. Сейчас попробую на червя поставить. С опарышем. Ассорти сделаю. Ассорти. О, что-то даже там вроде бы как и подергивает. Так, все, тут желающие есть поработать. Давай, давай. Днем не стал цеплять, потому что бесполезно, они мелочь сильно разбивает. Мелочи много. Сейчас. Попробую так вот. Еще опарыши подцеплю. Кто-то может позариться. Рыба не хочет клевать. Ну, хоть у костра посидел. Хотя еще, может быть, и клюнет.
Ну, вода сильно идет. Я не знаю, может из-за этого. Ну, днем здесь мужичок сидел, вроде бы там что-то поймал. Латвички, окушков. Так, ну что, друзья, будем закругляться. Как вы видите, рыбалка сегодня не удалась. Только выезд отдохнуть. Выехал я на слияние реки Илек и Каргалы. Ну, по приезду понял, что сегодня хищника мне не поймать, потому что Илек, видать, шлюзы открыли. Течение сильное. У нас что-то даже поклевывает. Это не клев. Все равно буду собираться. Короче, пытался я поймать хищника. Перепробовал кучу приманок. И силикон, и на отводной поводок, и на воблеры. Но, к сожалению, ни одной поклевки, ну, кроме одного окушка вот такого маленького, ничего я не поймал. Потом решил перейти на донки. Тоже в одном месте забросил там жмых, крышку, пелест. Ну, посидел, наверное, часа полтора-два. Тоже ни одной поклевки. Потом сместился в другое место. Опять также расставился. Но, к сожалению, так клёво я не увидел. Ну, просидел вот. Понаслаждался, подышал природой. Ну и, наверное, буду собираться домой. Что здесь делать? Сегодня рыба отказалась клевать. Ну, как говорится, не всегда коту масленица. Так что всем спасибо за просмотр. Я вам желаю удачных выездов, достойных трофеев, ни хвоста, ни чешуи. До новых встреч в новом видео. Пока. Я надеюсь, следующая рыбалка будет удачной. Всего хорошего.